Здравствуйте! Существует очень много интересных химических опытов. Сегодня я вам покажу опыт, который красочный с водой. Для этого нам нужно стакан, водичка, кораблик, сделанный из э, спички, бумажечки и пробочки. Возьмем монетку, положим ее в воду так, чтобы вода закрывала ее полностью. Берем кораблик. Ставим на воду. Спичкой поджигаем наш кораблик, парус. Бумага горит. Мы закрываем стаканом. произошла реакция, в результате какой в стакан втянулась вся вода, и наша монетка осталась на тарелке, которую можно достать, не намочив пальцы. Спасибо за внимание.